Привет, с вами снова канал Наташа Тойс. Сегодня я опять объявляю конкурс, ведь на моем канале не было давно конкурсов. И конкурс будет непростой. Он будет проходить до, до 20 или 15 февраля. Я вам об этом скажу. И мест всего будет 15. Сразу же говорю, что, что итоги конкурса будет объявлять Дракулаура. Почему Дракулаура? Потому что... Скоро у нашего любимого персонажа Дракулауры день рождения в школе монстров. И нужно снять стоп моушен, сделать куклам прически, как у моей Хани. Я, я ей, ей волосы, волосы, у нее были другие. Я знаю, что тут зайчик перебивает. Я просто ей взяла хвостик и нацепила, чтобы у нее было вот так вот. И к стоп-моушену нужно придумать сюжет. Чтобы вас, конечно, подбодрить, я сама этот стоп-моушен тоже буду делать. Еще мне некоторые спрашивали, через что я редактирую свои видео. Это все очень легко. Видеоэдитор или Viva видео Чуть не забыла. Вы обязательно на день рождения нужно сделать точки, маленькие подарочки. И все это должно быть аккуратно. Тортик может быть декоративный, можете его купить небольшой такой тортик, как мы едим, а маленький примерно как у меня. И так, пусть желе пока подержит тортик. Фу, иди, это я мухи. И я я буду все это проверять. Нужно, когда вы загружаете видео в YouTube, название видео вы должны писать на конкурс от канала Наташа Тойс. Наташа Тойс то, только по-английски. Поэтому вы где-то там на бумажечке, на бумажке напишите Наташа Тойс и потом перепишите. А я... <coughs> а под вашим видео в комментариях я напишу просмотрено. Значит, я просмотрела и потом я буду выбирать. Давайте быстрее участвовать, и, скорее всего, итоги конкурса будут 18 января. Плюс, чтобы еще участвовать, нужно быть подписанным на мой канал, поставить лайк данному ролику и написать в комментариях «Я участвую». Плюс вы можете найти меня в ВКонтакте или в Одноклассниках. Написано, записано я также. Наташа Тетельна. В Одноклассниках я с планшетом и в красном пижачке. А в ВКонтакте ретрика, где я фоткаюсь со своим братом. Или, может быть, потом переменяю. Ну, в общем, я даю, я даю вам знать о конкурсе. Это было все. Участвуйте. А я с вами прощаюсь. Всем пока-пока.